Секреты небес. История рейса 370 Malaysia Airlines. 239 человек на борту исчезли в марте 2014 года. Что произошло в таинственном небе над океаном? Психически нестабильный пилот? Неисправности в системе подачи воздуха? Где нашли фрагменты лайнера? Сколько компенсаций получили семьи погибших? Вас ожидает расследование версий этой трагедии. Вот некоторые из леденящих душу деталей, которые мы знаем о таинственном исчезновении самолета. 8 марта 2014 года рейс MH370 малазийских авиалиний исчез во время перелета в Пекин из Куала-Лумпура, что делает его одной из величайших неразгаданных тайн авиации. В тот день в 00:41 по времени Куала-Лумпура самолет с 239 пассажирами на борту вылетел из международного аэропорта и должен был прибыть в столицу Китая в 06:30 того же дня. Рейс 370 Malaysia Airlines исчез с радаров примерно через час после взлета. Самолет, зарегистрированный под бортовым номером 9MMRO, был в хорошем техническом состоянии. Пилоты капитан Захари Ахмадшах и второй пилот Фарик Абдул-Хамид имели хорошие репутации среди коллег. «Спокойной ночи, малазиец, 370», было последним сообщением, полученным малазийским авиадиспетчером в 01:19. Это сообщение отправил второй пилот Фарик Хамид. 2 минуты спустя самолет исчез с экрана диспетчера воздушного движения, поскольку был отключен транспондер. Рейс 370 таинственным образом отклонился от запланированного маршрута и совершил резкий поворот в противоположном направлении после потери контакта с диспетчерской службой. Власти Малайзии сначала предположили, что кто-то в кабине отключил систему связи и перенаправил самолет. Всего через неделю после крушения самолета тогдашний премьер-министр Малайзии Наджиб Разак заявил, что существует высокая степень уверенности, что связь с кабиной пилота была намеренно прервана. Масштабные поисковые работы стоимостью $155 миллионов, которые стали самыми огромными в истории авиации, привели к тому, что корпус обреченного самолета так и не был найден, хотя некоторые обломки были обнаружены у берегов Африки. Официальные поиски MH370 были прекращены, но тайна, окружающая инцидент, все еще сохраняется. Давайте попробуем вместе разобраться, что же случилось на самом деле на борту пропавшего Боинга 777. Одна из самых ранних теорий заключалась в том, что пилот MH370 Захари Ахмадшах находился под психологическим давлением и намеренно разбил самолет. Были обнародованы данные радара, показывающие, что самолет резко отклонился от первоначального маршрута и направился обратно через полуостров Малайзия. Начали выдвигать предположение, что Ахмадшах покончил жизнь самоубийством, разбив самолет, в результате чего погибли 239 человек. За эту версию говорит тот факт, что командир воздушного судна намеренно провел самолет над своим родным городом Пенанг, как будто бы хотел попрощаться, и направил авиалайнер в южную часть Индийского океана, в место, которое так и не было найдено. Другая теория гласила, что Ахмадшах угнал самолет, на котором летел в знак протеста против тюремного заключения лидера оппозиции Малайзии и его родственника Анвара Ибрагима. Также среди причин называлась та, что среди членов экипажа он был единственным, у кого были очень тревожные сигналы из его прошлого. 53-летний мужчина жил один с тех пор, как дети выросли и переехали. Жена ушла от него, когда узнала о его изменах, и не оставила пилоту шансов на возвращение. Многие друзья описали Захари как довольно злого человека, часто находящегося в депрессии. Однако гораздо более тревожными были результаты судебно-медицинской экспертизы авиасимулятора, которым пилот часто пользовался в периоды между полетами. В частности, он изучал маршрут, который был устрашающе похож на траекторию рейса MH370 перед его исчезновением, как будто он репетировал трагический полет.
Также было подозрение, что второй пилот, 27-летний Фарик Хамид, мог не справиться с управлением авиалайнера. За эту версию говорит то, что полет в Пекин был пусть и последним, но все же тренировочным полетом перед получением летного сертификата. Позже австралийское бюро безопасности на транспорте отклонило заявление о том, что пилоты намеренно снизили скорость самолета, заявив, что авиалайнер потерял управление, когда упал в Индийский океан. Есть предположение, что самолет был захвачен террористами. Одним из сторонников этого утверждения был медиамагнат Руперт Мердок, который написал в Твиттере, что MH370, вероятно, был украден и спрятан в Пакистане. Еще одна предполагаемая теория, связанная с терроризмом, казалось, имела некоторое правдоподобие, поскольку за несколько дней до пропажи самолета власти Тайваня признали, что получили сообщение о заложенной бомбе в международном аэропорту Пекина. Однако было установлено, что угроза не была связана с этой историей. Потом были опубликованы показания информатора Аль-Каиды, который заявил в суде, что группа террористов, базирующаяся в Малайзии, планировала захватить коммерческий самолет с помощью самодельной бомбы. Через несколько дней после пропажи рейса MH370 следователи обнародовали информацию о том, что системы связи самолета, по-видимому, были намеренно отключены, что, по мнению некоторых, соответствовало сценарию угона. Аль-Каида была не единственной группировкой, которую различные новостные источники и онлайн-комментаторы обвиняли в исчезновении рейса. Один из источников предположил, что самолет был угнан по приказу северокорейского диктатора Ким Чен Ына как способ получить доступ к технологиям на борту Боинга 777, которые в то время были недоступны в его стране. Более поздние свидетельства показали, что один из двух пассажиров иранского происхождения, находившихся на борту самолета, воспользовался украденным паспортом, чтобы поехать в Германию навестить там свою мать. Но расследование показало, ни один из иранцев не был связан с какими-либо террористическими организациями, и оба были всего лишь нелегальными пассажирами, которые пытались добраться до Пекина, прежде чем искать убежище в Европе. Через 3 дня после исчезновения самолета Интерпол заявил, что, основываясь на полученной организацией информации, пропавший самолет не имеет никакого отношения к террористическому заговору. Малайзия также отвергла утверждение о том, что самолет был захвачен террористами. Другая теория заключалась в том, что в кабине управления лайнера мог вспыхнуть пожар, вызвавший задымление и гибель пилотов, а пассажиры потеряли сознание из-за гипоксии, то есть недостатка кислорода. Было установлено, что пожар в аналогичном самолете Boeing 777, припаркованном в аэропорту Каира в 2011 году, был вызван неполадкой с трубкой подачи воздуха в кислородную маску первого пилота. Причину пожара окончательно установить не удалось, но следователи точно определили проблему с оборудованием, используемым для подачи кислорода экипажу в случае декомпрессии. После пожара 2011 года владельцам самолетов было поручено заменить систему. И, к сожалению, остается неизвестным, внесли ли эти изменения Malaysia Airlines. Термин и идея о массовой гипоксии на борту самолета были поддержаны несколькими аналитиками. Вполне возможно, что рейс MH370 мог продолжать полет в течение нескольких часов после того, как он загорелся и все погибли. В таком случае у самолета закончилось бы топливо и он разбился. Однако другие оспаривали это, поскольку говорили, что сигнал бедствия все равно должен был поступить. При возгорании от электричества дым появляется раньше, чем огонь. Можно устранить некоторые неполадки, и если системы все еще работают, можно сообщить в службу экстренной помощи. Но ни сигналов, ни сообщений не было. MH370 повернул в сторону Лангави и в итоге пролетел над ним. Позже он продолжал маневрировать, резко повернув направо, затем снова налево. Столь энергичная навигация была бы невозможна для людей, находящихся без сознания. У пилотов не было бы причин менять курс, если бы они не столкнулись с чрезвычайной ситуацией. Но после того, как инженер-электрик Майк Экснер тщательно изучил данные радара рейса, он пришел к абсолютно пугающему выводу.
На тот момент казалось, что он разгадал по крайней мере часть загадочного исчезновения рейса MH370. На высоте 12 километров аварийные кислородные маски в салоне перестали функционировать, в результате чего у всех, кто находился за пределами кабины, наступило смертельное состояние, называемое гипоксией. Авиационные правила в соответствии с руководящими документами требуют, чтобы при полетах на высоте более 3 километрах в салон подавался кислород. В противном случае пассажиры могут подвергнуться риску недополучения его в кровь, ткани и клетки. Он необходим для функционирования организма. Гипоксия подкрадывается незаметно. Пассажиры сначала теряют сознание, а затем умирают во сне от нехватки кислорода. Гипоксия могла возникнуть также, если капитан Захари Ахмад-Шах или тот, кто пилотировал самолет, намеренно летел на высоте, где необходима подача кислорода. Это могло быть сделано как самый простой, хотя и определенно жестокий способ предотвратить вмешательство пассажиров в управление самолетом. Но если кто-то из пилотов хотел разбить самолет, зачем было его разворачивать? Таким образом, разворот предполагает, что они пытались приземлиться как можно скорее из-за чрезвычайной ситуации. А теперь перейдем к версиям, притянутым за уши. Один эксперт заявил, что пропавший рейс был угнан по приказу Владимира Путина и тайно приземлился в Казахстане на космодроме Байконур. Правда, он же заявил, что он не знает, зачем Владимиру Путину понадобилось угонять самолет, полный людей. Необычное заявление также поступило от 41-летней британской яхтсменки. Она в своем блоге написала, что самолет, который она видела во время своего морского путешествия, летел на низкой высоте в сторону военного конвоя, который она и ее муж видели прошлой ночью. Она добавила, что интернет-исследования показали, что в то время в этом районе находилась китайская флотилия, а MH370 был самолетом камикадзе, который был на нее нацелен. Еще одной таинственной версией, которая была озвучена как приведшая к гибели малазийского воздушного судна, была о том, что на борту рейса находился таинственный дополнительный пассажир, который, вероятно, захватил управление самолетом до того, как он упал в Индийский океан. В декларации самолета было указано 228 пассажиров, но один следователь-доброволец утверждает, что обнаружил признаки присутствия дополнительного пассажира. Он сказал, что в официальных записях говорится о 239 пропавших без вести, но официально было 226 пассажиров и 12 членов экипажа, что составляет 238. Дополнительный пассажир, вероятно, действовал совместно с более мощной внешней оперативной поддержкой, чтобы взять на себя полное командование и контроль над кабиной. Но представитель группы по расследованию сказал, что им известно об этом несоответствии. Фактическое количество пассажиров на борту составляло 227 человек. Он сказал, что декларация, в которой указаны 228 пассажиров, на самом деле была компьютеризированной грузовой ведомостью, которая была передана примерно за 2 часа до вылета самолета, и фактические цифры могут отличаться от тех, что указаны в ней из-за изменений, внесенных в последнюю минуту. Исчезновение рейса 370 вызвало поиски в Южно-Китайском море, но даже обломки самолета некоторое время не могли быть найдены, что оставило нас без ответов. Семьи отчаянно пытаются разгадать тайну и выяснить, что же случилось с более чем 200 пассажирами и членами экипажа, которые погибли. В общей сложности позже было обнаружено 36 обломков самолета. Из них 19 были найдены на побережье Мадагаскара. Одним из мадагаскарских рыбаков была обнаружена дверца шасси. По мнению экспертов, это первое найденное доказательство того, что один из пилотов Malaysia Airlines действовал умышленно. Дверца была идентифицирована как часть самолета Boeing 777, известная как цапфовая дверь. Скорее всего, она оказалась внутри разрушающихся двигателей самолета. И это, по словам экспертов, делает весьма вероятным то, что шасси было выпущено во время падения самолета в океан. Если авиалайнеру придется совершить аварийную посадку на воду, пилоты обучатся убирать шасси для контролируемого удара при малой скорости. Предполагается, что, выпустив шасси намеренно, один из пилотов вызвал немедленную поломку фюзеляжа самолета.
Еще один фрагмент был идентифицирован как раздробленная часть внутренней доски пола Boeing 777. Авиационный эксперт из независимой группы советников сказал, что фрагмент соответствует удару на высокой скорости. Найденные обломки позволили членам семей жертв авиакатастрофы потребовать возобновить поиски. Но в 2017 году поисковая операция завершилась недостаточно продуктивно, а усилия, приложенные на протяжении 2018 года, также не принесли желаемого результата. В 2020 году Министерство транспорта Малайзии заявило об окончательно урегулированном вопросе выплат родственникам пассажиров и членов экипажа. Несмотря на это заявление, в 2023 году китайские родственники пассажиров заявили, что они требуют компенсации от Malaysia Airlines, Boeing, производителя авиационных двигателей Rolls-Royce и страховой группы Альянс. СМИ сообщили, что более 40 китайских граждан через суд затребовали от 1,4 миллиона до 11,2 миллиона долларов каждому в качестве компенсации. 110 других китайских семей, пострадавших, уже достигли соглашений с ответчиками и получили от 300 до 400 тысяч долларов. Друзья, у вас есть возможность попасть в команду Pancake. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском и английском языках, или же вы пишете интересные сценарии, мы будем рады с вами поработать. Пишите в нашего телеграм-бота, ссылка в описании. Тайна, оставшаяся в небесах. Рейс 370 Malaysia Airlines. Как один самолет мог исчезнуть без следа? Этот вопрос остается без ответа, вися над историей авиации как загадка, которая тревожит умы и сердца. Возможно, мы никогда не узнаем правду. Не забудь подписаться на мой канал, чтобы узнать больше. Обещаю, что если в будущем появятся новые факты об этом инциденте, я обязательно выпущу об этом ролик. До встречи в новых выпусках. Пока.